Всем доброе утро. Утро просто шикардос сегодня. Заехать в бар перед работой у итальянцев — это святое прямо. Я бы сказал, это не просто кофе попить, это прямо ритуал. Скажу вам один секрет. Я определяю, хороший бар или нехороший по свежести и красоте корнеттов. Ну или круассанов. Оказывается, некоторые не знают, что такое корнетто. Ну и дальше едем на работу. Знаете, чем все работы одинаковые? Они начинаются с того, что на работу надо доехать. Сегодня я, как понимаете, не работаю на своей вилле. Опять меня позвали эти ребята помочь им на пару дней. В этом и интерес моей работы, понимаете? Разные места. Рим большой. Допустим, здесь я уже не был около года. Соскучился, можно сказать. Кстати, здесь, где проезжаем, это район Пирамиды, кто знает Рим. И здесь рядом тоже кому-то, может быть, пригодится, есть украинский магазин. Сейчас мы его будем проезжать, смотрите внимательно. Вообще по Риму я не знаю, сколько их есть, но я знаю где-то 3-4 в тех районах, где я часто бываю, мне достаточно. Ну и решил вам показать для разнообразия, как тоже я всегда обещал, что я буду показывать всегда что-то разное. Наверное, так должно вам быть интереснее. Скажем, по такому Риму и туристы-то, даже если вы приедете, не очень-то интересно ходить. Все хотят там Колизей, Ватикан посмотреть. А Рим вот тем и интересен, что он очень разный. Кстати, на обратном пути в том же районе ехали, проезжали катакомбы. Я вот 20 лет живу, я еще ни разу туда не сходил. Я обязательно схожу, вот даже ради вас, чтобы снять видос какой-то, и вы посмотрите. Ну и сегодняшнее видео я покажу тоже тем зрителям, которые считают, что я там сижу на вилле, занимаюсь каким-то бабушкиным ремонтом, как один назвал подписчик. Скажу вам, я редко занимаюсь такими ремонтами. В основном больше похоже то, что здесь. Ну и эта бригада, они ребята молодцы, они профессионалы такие в шпаклевке, в покраске. Но они чисто занимаются этим. Хотя раньше вот этот Давид занимался тоже ремонтами квартир. Ну, как я вам уже в одном из видео говорил, так он больше зарабатывает. Он делает и гостиницы, и вот как у этого клиента чувак такой с баблом, видно. Ну и вы посмотрите. На самом деле, помимо там зарабатывания денег, я стремлюсь вот, чтобы разнообразить свою жизнь. И разнообразия на самом деле достаточно. Разные клиенты, разные работы, разные места в Риме ты ездишь. Вот мне кто-то спрашивает, а ты не можешь там спать? Да, можно. Поверьте, вот неделю там посидишь безвылазно, ты начинаешь тупеть. Ты как в каком-то таком в замкнутом пространстве, ты не видишь людей, дороги, ни с кем не общаешься. Это напрягает, например, меня очень. Кстати, даже чтобы загрузить видео, там сложно, потому что дома Wi-Fi, а без Wi-Fi очень либо в плохом качестве надо загружать, либо еще и долго. Насчет качества, кто смотрел мое видео по Риму, что я ходил, искал камеру новую, я ее уже заказал в интернете, сегодня она приедет. Так что посмотрим ее возможности. Ну и хотелось бы затронуть тему качества видео. Там, я знаю, у меня много ошибок, где-то может быть неудобно. То свет мне пишут слишком яркий, то камера мелькает. Я над всем этим работаю. Каждое видео я улучшаю. У меня есть один подписчик, который помогает мне советами. Так что с каждым видео все должно становиться интереснее. Не забывайте подписываться. Благодарю всех за комментарии, даже за плохие комментарии. Вы мне пишете, что да, не обращай внимания на хейтеров или там каких-то язвительные комментарии. На самом деле мне этих людей жалко, и я к ним тоже хочу обратиться. Ну,
Может быть, что-то и не так во мне или в моем канале, но вы хотя бы комментарии почитайте. Ведь если на 100 комментариев положительных ваш один отрицательный, наверное, что-то не то с вами. Ну вот мы сейчас и проезжаем этот магазинчик. Напоминаю, он недалеко от метро Пирамиды. Ну вот мы и на работе. Какой балкончик. Не сказать, что здесь вид шикардос. Ну вообще как-то все, каждое здание все по-разному, все какое-то, ну короче, убогое. Вот только какие-то солнечные панели нового типа, я таких вроде бы и не встречал. На это все посмотришь, наверняка тут никаких разрешений архитекторов никто не брал и строилось кое-как все. Ну вот это у нас салон такой. Каждый занимается своим делом. Мне дали вот эту стену гипсокартона отремонтировать. Кстати, мне часто достается какой-то геморрой, который никто не хочет делать, и мне его дают. Но от этого я становлюсь только профессиональнее и умею делать больше, чем другие. Вот, допустим, эта бригада, они даже не дают шпаклевку стартовую, вот, как, так сказать, первую руку, как называется в Италии. Допустим, в отеле, где мы работали, это делала все другая бригада вообще. Они только приходили финишной, шкурили и красили, все. А даже вот к ZTL, как этот материал называется, ну, стартовая, даже не притрагиваются, хотя могут. Ну и потому меня позвали. Там мы это не любим, позовем Андрея, и быстрее закончим. Типа так. Напомню, что квартирка здесь это крутая. Я у этого итальянца спросил, говорю, как думаешь, сколько стоит она примерно? Ну, в этом районе, напоминаю, это все-таки центр Рима. Говорит, наверное, 1250. А здесь сколько? 2 спальни, 2 туалета и салон большой. Здесь новенькие шикарные окна. Да, чувак имеет деньги. Да, когда есть деньги, хорошо. Ну вот это одна из душевых комнат, туалет, так сказать. Ну вот такой стиль своеобразный. Ну, мне нравятся такие вот затертые плитки, какая-то абстракция такая. Ну вот это и электрик здесь, кстати, очень дорогой. Одна из спален, манюсенькая, я бы сказал. Пацаны отшлифовали, все классно. И профи поклевать и красить. Под потолком сапалка, типа встроенного шкафа. Тут коридорчик. И еще одна спальня. Причем с одной классной фишкой, что мне очень нравится. Такие мне шкафы нравятся для мебели. То есть вместо шкафа. И туда барахло засунул, и все. Удобненько. Чувак такой. Своеобразная плитка такая интересная. Мне нравится тоже такое. Может быть слишком. Но это Италия, Рим бывает. Хотя и у нас, наверное, такие делают. Прикольно. Она тоже богатая. Часик обеда. Обычно они выходят на улицу. Здесь, видимо, просто идти некуда. Ну вот электрик здесь такой, очень такой добросовестный. Все у него красивенько. Смотрел, тут пока курил на эту крышу. Ну что за чудеса здесь? А это, короче, такая оцинковка была. И они как бы, видно, жарило сильно солнце. Там они ее пеной задули. А потом... Ну, не глайной покрыли, а каким-то жидким материалом, наверное. И оно тоже не выдержало, все вздулось, короче. Такая фигня получилась. Ну, теперь, наверное, вам надо все снимать и все менять, короче. Ну, а тут люди умнее сделали.
сделали уже. Купили, это, по-моему, с пенопласта. Всё. Закрепили, видите, тоже болтами. И все. Запасная крыша. Один район, а все делают по-разному. Главное, чтобы работало, я всегда считаю. А как ты сделал? Все зависит от бюджета, от фантазии, от разрешений. Ну, он тоже краешек. Смотрите, как аккуратно сделали. Ну, а вот еще один вид компрессора. Он более мощный, но с ним больше проблем. Так он работает. От него больше пыли, и мыть его намного сложнее, потому что краска идет по трубам, а не с какой-то там банки. Быстрее, но больше расход. Плюс он такой более объемный, ему надо больше места. В машине, в гараже или где. Здесь наверху поставил 2 уголка, а внизу остался еще один. Если честно, я не очень-то мне нравится. Приветствую вот такие встроенные мебели. Они занимают очень много времени. В конце все равно это какие-то пылесборники. Знаете, мне кажется, все-таки удобнее мебель какую-то. Либо если полки, то это должны быть либо мебельные полки. А вот это вот, мне кажется, уже прошедший этап. Но все-таки, если утопить телевизор в стену, иногда оно интересно даже получается. Ну, ребята на следующий день без меня зашпаклевали, потому что мне некогда было, я был на вилле. Вот так вот все они закончили, а мне дали уже ванную комнату. Кстати, вот этот очень мощный Hilti пылесос у них. Ну, а я должен зашпаклевать этот потолок. Блин, еще и там, ё-моё. В основном я работаю вот этой шпаклевкой. Но итальянцы не все ею работают. Говорят, это шпаклевка для типа страньеров, для иностранцев. Есть на известковой основе. Ну, я привык к этой. И 90% квартир делается именно ею. Все, готово. Раньше я такие потолки чуть ли не добросовестно 2 слоями крыл. Сейчас делаю по минимуму, и все нормально работает.
Итак, теперь вы знаете, как работать на стройке лежа. И еще один совет-секрет. Если вы надумали делать такое сапалка, то есть под потолком такой шкаф, сначала сделайте его, отшпаклюйте, покрасьте, а потом делайте сапалкой. И не будете мучиться так, как я. Я уже столько таких переделал, но после кого-то. Если я делаю это сам, я сначала шпаклюю и крашу. И опять же, в чем удобство универсального рабочего? Когда ты это все делаешь сам, ты это все можешь продумать. А здесь сапалка позвали одну бригаду, шпаклевать позвали третьего, красить позвали четвертого. Потому так и происходит. Все через «Ж». А когда все через «Ж», приходится сидеть и работать буквой «Зю». Фу, блин. Я уже штук 10 таких за Италию сделал. Кто-то спрашивал, а нельзя ли это все механизировать? Можно, но у меня нету места, где это все хранить. А вот итальянские электрики. Они всегда чистенькие, у них красивые чемоданы и инструменты, но иногда видно копилку. Вообще мужик молодец, очень аккуратный. Чего-то я уже нашпаклевал тут. Кое-где надо еще вниз пройти. В таких позах работаю. Вот такая стена получается после этой жирафа. Ну а так как первый слой был очень кривой, приходится давать вторую руку в некоторых местах. Такой цвет, как будто кто-то вытер задницу и размазал. Фу, он там красит, блин. Пыль такая от краски идет. Нахер дышать этим. Еще один такой пылесос. Может, я себе такой прикуплю. И недорогой, и достаточно эффективный. Кстати, домашними пылесосами не вздумайте такую пыль собирать. 3 часа домой собираемся. Свобода! Новая стена. Взяли, засрали. Ну что за засранцы такие? Не понимаю. Ну вот, как я говорил, в этом районе какие-то катакомбы, какие-то здесь крепости классные. Ну, я так все понимаю, это построение 2000 лет назад все. 1,5. Очень нравится мне такой стиль, такая кладка. И сейчас вам по приколу покажу одну дорогу, кстати, покажу. Давно я на ней не был. Это в центре Рима, но ей тоже 2000 лет. И никто ее не асфальтирует, не меняет. Она стоит как памятник. Причем по ней иногда просто надо проехать, потому что по другой дороге некуда ехать. Вот именно по ней. Туристов здесь много. Вроде бы невзрачная улочка такая. Что интересно, такое мое строительное примечание. Присмотритесь на забор. Ну, вроде бы убогий, стрёмный. Вот они, туристы здесь полно. Опять же, говорю, ходят они в катакомбы. Куда я схожу как-нибудь. Видите, стена, она изначально была сделана вот такая вот. Она должна быть такая. И в этой ее и кайф, и красота, и прочность. Что делают наши современные люди? Начинают штукатурить. Да что-то она стрёмная, да давайте ее заштукатурим. Что у нас получается? Вот такое Вот поэтому я очень уважительно отношусь к тем древним римлянам, которые как-то создавали особую свой способ стройки, конструкции, и они держатся, они работают.
Все современное, вот оно какое-то все убогое. Ну, вот сами своими глазами просто смотрите. Fa così, pari come quelli che passano una volta. Fa il cavallo, fa il cavallo. Tu mangi una volta. Strada maledetta. Io ho 2 anni non passato qua. Ma sei una storia nuova. Qua bene a fine strada mettere, come si chiama? Chi cambia gomme, chi ripara. Beh sì, è vero. Vai, adesso tutto marciapiede, olè. Tutto marciapiede. Si drifta. Ah, ma io ce l'ho. Ну вот и конец. Всем спасибо за просмотр. Жду ваших комментариев. Всем пока.